Всем привет! Хочу поделиться опытом по поводу вот этих вот прокладок, которые пистолет называется, прокладка пистолет. Это HR VQ35HR мотор 2007 года. Значит, столкнулся с такой проблемой, как ранее, там может кто-то смотрел уже. Прокладку раздавило, появился треск на 1200 оборотах. То есть падение давления до 0,8. Ну что, значит, вот передо мной, значит, вот эта вот кишка и пистолет. Изучив полностью конструкцию, так как она работает, здесь проходит магистраль высокого давления. Вот это отверстие на сами фазовращатели. Здесь отверстие глухое, тут ничего нету. Это успокоитель цепи, я так понял. Успокоителя цепи, башмака, ограничитель. То есть можно было вообще его убрать на самом деле, или сделать как-то. Значит, они стальные, сталь тут не каленая, то есть легко царапается. Значит, что нужно делать? Обязательно проверять на плоскостях перед тем, как установить, не была она ли обжата, пережата. Здесь в этом случае все нормально. Так, и установлена прокладочка с картона. Это специальный картон, он набирает масло и становится такой вроде как плотненький. Он устанавливается во всех масляных системах уплотняющих. Это удешевленный такой продукт, который пользуются заводы. Для чего? Для того, чтобы, ну, если оно в больших масштабах идет, можно сюда паранит положить, металл, и все, но в больших масштабах это затратно. То есть можно положить, да и хрен с ним. Через 10 лет она порвется, там уже дальше видно будет, как вы будете ремонтировать, никого не волнует. Машина свою отъездила. Тем более это Япония, там 6 лет утилизации автотранспорта. Значит, вижу в этом решение какое. Значит, недоскональная система обжимки вот этими болтами. Они являются стальные, так как закручиваются отверстия здесь мало, я бы сказал. Хотя бы тут через 20-30 миллиметров отверстие бы. Магистраль, в принципе, высокого давления, особенно в холодном режиме, до 4,5 килограмм или бар там давит. Но недостаток тут не суть столько в болтах, как я вижу вот эта прокладка, она имеет посередине паз. Нахер он нужен? Он вообще непонятно для чего. То есть делайте ее цельную, сверлите отверстие и все. И она, блин, даже если приоткрутится, будет как-то травить, но таких потерь не будет. Она ее просто разрывать не будет, потому что есть давление, есть гидравлики, есть куда зацепиться. Если гидравлика как только видит выход, она тут же будет выдавливать в этот выход. То есть это не воздух и даже не вода. Плотность у гидравлики гораздо выше. То есть и она ее, вот видно как отверстие, она видно как она чуть-чуть ослабились болты, резьбы. И она выдавливала ее, то есть она давила, то есть прокладка тут не виновата, я могу сказать, сама прокладка. Ну как прокладка, если бы она была бы цельная, то она не виновата. А так как ее просто есть за что зацепиться, ее просто выдавливает, ее получается в активной форме давит и рвет. А так как она уже постояла, пересохла, она просто лопается, ее кусочки выдавливают. В моем случае она была вся полопанная, вся порепанная. Я не знаю, как еще будем до вкладышей лезть, смотреть, но дай бог, может обойдется. Значит, мое решение было такое. Вот эти болты отверткой можно, конечно, зажать, там 2 килограмма. Усилие будет очень хорошо, но опять же, что-то мне этот момент не очень нравится. Я принял решение вот таким болтиком. Я их есть, выпускает фирмочка, уже готовые. Это твердосплавные болты, то есть они не берутся на магнит. Даже сейчас попробую показать.
То есть наш болтик взялся, эти же не хотят. Всем видно, что это твердосплавное, специально для разных таких конструкций выпускают. То есть это интересно. Не раз я уже пользовался этой фирмой, ихними услугами. То есть молодцы. И он интересно сделан под шестигранник. Обычный стандартный шестигранник, но у меня шестигранник не нашел, я звездочку нашел. Но она тоже неплохо подходит. Я думаю, что в дальнейшем я найду шестигранник. Он, во-первых, он имеет резьбу чуть глубже, что позволяет больше захватить обхват там резьбы и зажать более сильнее. Так как эта пластина, она достаточно твердая, я не думаю, что здесь уши прогнутся от усилия. То есть зажатие будет максимально. Так, с этими понятно. То есть они достаточно распространенные. Это есть вот такие болтики. То есть они продаются, в продаже есть. Вот какие прокладки мне изготовили. То есть я попросил, у меня все, ну, так как я ранее говорил, я занимаюсь ремонтом именно фазоинверторов, ваносов всех типов, то это не является для меня проблемой изготовить там какие-то прокладки. То есть вот это кош-картон, который используется на заводах, в заводских условиях. Они используются в основном в сельхозтехнике. Там, где дизельное топливо, масло, активная маслопередача гидравлики, вот маслонасосы, вот этот кош-картон. То есть это, не знаю, может чуть выше классом, чем оригинал. Почему? Потому что он идет, во-первых, пористый. То есть, короче, он хороший. Я его когда-то пытался порвать, он действительно тянется. Не так, как вот эта вот часть рвется и все, а он тянется, имеет свои волоски. То есть у него на разрыв очень такой плотный. То, что мне приготовили. Вот такая вот ситуация. Вот так вот будет установлено. То есть я вижу, если где-то напряжение пойдет, то при ослаблении вот этого болта, и, конечно, возможно, но опять же, все равно тело здесь гораздо больше, и я вот эту часть обязательно проклею. То есть она, ну, может, всю проклею. Есть у меня такой специальный герметик, распыл, который сделает прилипание его. Прилипание на такой основе, чтобы потом можно было снять. То есть, и вот, значит, это прокладка пистолета. То же самое. Вот по оригиналу она идет. Точно так же. То есть, что я убрал? Я убрал вот эту вот херню, которую сделал завод. С целью, не знаю, какой экономии тут с целью. Ну, наверное, это было запланировано, чтобы она порвалась через определенных там 150-200 тысяч. Ну и изготовили мне еще, к примеру, для испытаний паранит. Дорогой паранит. Это паранит без, как он называется, безасбестовый паранит с добавлением стекла. Стеклопаранит какой-то там. Тоже он используется вообще в гидравликах, в коробках автомат. Там вообще очень широкий спектр. Он работает как и со всеми видами тосола, также с маслами, но у него примечание, его надо обязательно смазать. Если этот надо прилипать, то этот наоборот надо смазывать маслом, для того, чтобы, потому что если он обтянется, воздух оттуда выгонится весь, и он прилипнет настолько долговечно, что его потом будете только сошкрябывать ножом. Ну, хрен с ним, с этим можно разобраться. Здесь поверхность такая. С той стороны там дюраль. С дюралью тяжело будет бороться, потому что он превращается такой в каменное пространство, такое, как-то субстанция такая, она очень твердая. А там мягкий металл, то есть начнете царапать, и там будет раковина, прошлифовать там невозможно. Ну, как бы потом без герметика не обойтись. То есть, ну вот кишку сделали тоже. Значит, сейчас в раздумье, ставить это или это, в принципе. Ну, вот этот материал поинтереснее, конечно. Наверное, все-таки будем этот. Но хотелось бы попробовать еще раз этот. Но я думаю, что вот эти прокладки, они более долговечные. Ну, как-то так. Вот такая ситуация. Вроде всем понятно будет. Так будет выглядеть. Так будет выглядеть. Вот выглядит оригинал.
То есть подтай, все. Да, будем клеить на стоп резьбу, только не саму резьбу, не вздумайте клеить саму резьбу, потому что отверткой потом открутить в случае какого-то демонтажа, ремонта будет невозможно. Отверткой выбивать, высверливать будет. Это называется западло соседу или тому, кто продал. Если эти болты, чем они лучше? Они твердосплавные, у них состав совершенно другой нагрева. Их можно садить на клеевую основу. Почему? Потому что тут уже шестигранник идет. И шестигранник, 6 граней, это не 4 грани откручивать. То есть там сорвется, здесь нет. То есть тут сам ключик, я пробовал, ключик даже провернуть нельзя, не облизывается. Ну, все имеет свое усилие, но это намного прочнее. Ну, как-то так. Значит, ну, в принципе, все. Всем удачи в ремонтах. И что я хотел сказать, если вы уже явились обладателем BMW, это просто BMW еще, ремонтирую Infiniti G35X или там какая-то HR мотора, то меряйте давление, чтобы не было таких моментов. Если оно давление уже снижается, ну, смотрим, можете посмотреть там, заранее заезжайте, меняйте эту прокладочку, потому что оно тяжелый ремонт потом грозит.